Прикольно. В парке такие соснища стоят. Здесь, кстати, темно. Вот здесь вот. И можно стоять в дождь, по большому счету, и не намокнув толком. Вот. Что еще хочется сказать? Тут много уток в парке. Вот. Часть из них уже побежала на берег. Куда-то вот туда вот. Туда. Ну, наверное, под дерево, чтобы не мокнуть, они туда пошли. Вот, что еще здесь? Вот еще последние утки пошли. Тоже на берег побежали вылазить. Насчет рыбы, не знаю, может быть даже... Ну, по идее, должна быть здесь какая-то рыба. А какая? Никого не видел ни разу с удочкой. Как бы кто что ловит, и кого знает. Вот. А так, в целом, прикольный парк. Куча разных деревьев. Какие-то зелеными остаются осенью, какие-то опадают листья. Ну, в основном хвойные, наверное. Может, еще какие-то, фиг знает, породы. Вот как-то так. Это был Laurelhurst Park, находящийся в городе Портленд, штат Орегон, США.